Так, друзья, сегодня у нас на повестке дня Lexus. Сейчас вам расскажу вкратце, что у нас тут происходит. Появился непонятный стук в подвеске, особенно когда едешь по мелким неровностям. Вот. И что самое интересное, когда жмешь на тормоз, стук прекращается. Вот. И долго я думал, что это может быть. Но тут недавно ездил на сервис, как раз мы обслуживали коробку. И Игорюха мне сказал, что чувак, что у тебя с суппортом, почему в нем дырка? Не в суппорте, а в скобе суппорта. И, в общем-то, все встало на свои места. Оказывается, что там когда-то выбивали направляющие, высверливали. И после этого, не знаю почему не захотели менять скобу. В общем, оставили все как есть. И я когда машину покупал, на самом деле стука этого не слышал. Вот, но сейчас стук такой, что просто жесть. Вот, кстати, кто спрашивал по расходу, расход 9,5. Это межгород. Вот получается расход 9,3, это средний расход межгород. Но это если особо не гонять. Так, также еще на том ТО выяснилось, что у меня крышка радиатора сломана. Вот заказывал оригинал. Сейчас мы ее тоже поменяем, покажу вам. Так, ну пойдемте, сейчас я вам покажу скобу. Кстати, заказывал новый, не новый суппорт, бэушный у Илюхи с драйва. Илюха, если смотришь, тебе привет. Вот, и получается, что, короче, я сниму колесо и покажу вам, что там получается. Так, сейчас мы прикроем чуть гараж. Заказывал суппорт у Илюхи. Вот пришла посылочка. 1500 суппорт вышел мне. Сейчас закроем от лишних глаз и будем разбирать. Вот. Сейчас, значит, снимаю колесо, разбираю суппорт. Что-то я как-то встал, тут места маловато. И покажу вам, что там такое, что дребезжит. Сейчас, кстати, вставлю видео. Пытался записать дребезг, не знаю, будет там слышно, нет, но вот смотрите. Магия монтажа. Так, вот вы посмотрели видео, не знаю, будет ли вам там что-то понятно или нет, но вот мой старый суппорт, который бринчит, и вот видите, тут дыра. В этой дыре направляющая. Вот она. Ну и как вы понимаете, дыры этой быть не должно. Вот суппорт, который мне прислали, без всяких дыр. Контрактный. Сейчас мы вот эту вот скобу переставим ко мне. Суппорт я пока оставлю свой. Вот. Как она снимается, тут все просто откручивается. Две направляющие, одна сверху, другая снизу. Снимается суппорт. И сзади вот этими вот болтами, вот один болт, вон там ниже второй, откручивается скоба. Вот, сейчас займемся. И надеюсь, проблем у меня больше с дребезжанием не будет. Поехали. Так, значит, снял уже наш суппорт. Из маленьких хитростей, если сами будете разбирать, значит, сначала выкручивайте нижний, потом верхний. Потому что если сделаете наоборот, будете откручивать нижний, у вас суппорт просто отвалится. Ну, выйдет из положения сюда. И вот причина всех наших бед. Понимаете, да? Сухой направляющий, из-за того, что там просто дрень. Вот этот у нас нормально ходит. Вот, и все.
Сейчас откручиваем этот болт и снимаем скобу. Чик. Легким движением руки получаем доступ к самой ступице. Так, вроде явных люфтов я не вижу. Так, ну это ладно. Теперь вот, значит, наша скоба с колодками. Колодки уже дохаживают последние 1000 километров своих, я так понимаю. Сейчас, короче, что делаю? С контрактного суппорта выкручиваю направляйки. Снимаю сам суппорт, оставлю вот этот свой старый суппорт, я его недавно перебирал. Вот, сейчас выкручиваю направляйки, смотрю, в каком они состоянии. Либо оставлю эти, либо оставлю свои. Вот он. Вот. И собираю все в обратном порядке. Но тут, кстати, на старом тоже люфт есть немного. Сейчас, короче, проверю, продефектую, что лучше, то и поставлю. Все. Так, ребят, ну все. Полностью скобу, направляйку нижнюю, верхнюю оставил контрактную, потому что люфтов нету. Достал, значит, смазка свежая. Я не знаю вообще, какой у них пробег, может, они недавно обслужены. Ни ржавчины, ничего внутри нет. Уже собрал все обратно. Вот так вот. Сейчас накидываю колесо и поедем тестить. Нет, поедем не тестить, нам же еще надо вот эту крышку поменять. Вот она. Но что-то она горячая, может, я ее завтра с утра махну. Не обращайте внимания, что нету пластика, это еще с сервиса я снимал. А верхнюю крышку снимаю на лето, чтобы мотор лучше обдувало. Вот, такие пироги. Так что все, закатываю обратно колесо. И включимся уже после того, как проведу небольшой тестик по плохой дороге. Все. Посадил батю за руль. Сказал, выезжай, а то руки грязные. Так. Сейчас надо будет Мазду загнать. Вот, в общем, сейчас поедем. Фокус, алло, поедем потестим. Друзья, у нас утро следующего дня. Вчера прокатился на машине. Все стуки посторонние устранились. В общем, в целом я доволен. Вот. Сейчас у нас утречка, машина грязная. Надо бы помыть. Сейчас будем менять вот эту крышку. Я покажу, что не так с моей старой. Текс. Вот, значит, старая крышка. И тут, как видите, нету клапана. То есть вот тут в серединке должен стоять клапан. Сейчас я распечатаю и покажу. Вот, то есть наглядно. Старая, новая. Все. Просто меняем. Просто меняем. И все. Так, ну и все, будем надеяться, что у нас сейчас не отрыгнут никакие патрубки из-за давления. Вот. Все, пока отключаюсь. Так, друзья, ну что, подводим итоги, как обычно. Значит, смотрите, крышка радиатора мне вышла в 900 рублей. Сам контрактный суппорт мне вышел в 1500 рублей, плюс доставка 300. Вот. И, как обычно, артикул на крышку радиатора вы найдете внизу под видео. Вот. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. С вами был Серега. До новых встреч.